Весенние крокусы. Ну, уже отцвели. Это на 8 марта подарок. Один из подарков жене. А к нам вернулась назад зима. Но я еще такого не помню. Сейчас посмотрим, какая там температура. Это я уже несколько раз убирал. Снег. Куча, куча, куча. Вау. Это мой экспериментальный улей. Так, ну сколько температура? Минус 2 градуса. Но это в снегу минус 2. Может и больше даже. Сестра жены, а это а, улей мой экспериментальный, надо будет смотреть, что там его не засыпало. Сестра жены поехала в Польшу. С Польши машины не выпускают. В Польше снег почищен на дорогах, а на Украине снег не почищен. Ну, не выпускают, чтобы люди там не пропали на наших дорогах. Ну, вот такая зима. Ну пойду опять разминаться с лопатой вот уровень лавки засыпано можно представить это за, за один день насыпалось снег прям Сибирь какая-то